Всем привет, с вами Срефант. Ты уже снимаешь? Да. И Гуди. И сегодня мы играем в Волс. Эта карта та же самая, сладкий мир. Потому что не был. А ты уже снимал? Да. Со мной. Потому что здесь эта карта была только полная. А ты со мной снимал, что ли? Да. Да. А мы сейчас хоть бы в одной команде, хоть бы в одной команде. И мы не в одной команде, походу. И. Ну ладно. Сначала у нас будет тим, да ведь? Угу. Окей, чё? Мы с тобой уже сладкий мир снимали? А, я помню, там, где я еще книжку читала, да ведь? Угу. Помню. Хорошо помню. Так, я спер печеньки. Печеньки. Так. А у меня пока ничего нет. Даже дерева. Даже ты где сундуки взял? Тайна. Слушай. У меня таких домиков нет, слушай. Так. Вот все, еда есть у меня. Вот эти домики прикольные. О, пшено. Все, и пшено у меня есть. Тут чувак, походу, уже все облутал, да, есть? Не знаю, наверное. Ну вот у меня, да. Говнарь. Так, я тогда пшеничку хотя бы соберу. Так. Будет хотя бы немного еды. Так, ну я ломаю. У меня, значит, сейчас идет с дерева все О, начинается. пузырьки опыта. Клево, это ты где нашел, блин? Домики. А, в этом домике. Да. Окей. Окей. Так. У меня только 5 рыбки жарены. Там чувак все стащил. У меня 7. У меня 5. Так, Там все остальное стачок. чувак. Так, 4. Так. Дерево. Верстачок. Через 13 минут будет битва. Я знаю. Вот так уже все сломал. Так, а я так и не знаю, в какой я команде. Так, верстачок. Так. И Всё. идем за булочником. Я лупаю камешек. Лупаю. Я Так, сейчас вот тоже 3. буду лупать камушек. Я уже налупал камушек. А у меня пока что 2 камушка налупано. Так. Теперь уже 3. Так, Молодец. Так, кирочку. Пока все железо. не Так, все, у стащили. меня кирочка У есть. меня тоже. Ой. Собираем верстак. Берем песку. Идем за железо. Так. Это железо уже. Ты нашел железо? Угу. У нас там чуваки украли это железо. Так. А я по пещере пока побегаю. 3. Ух ты, чё? Куча железа. Я знаю, это сладкий мир. Вау. И здесь есть одна пещера с лавой. Да. Там она гигантская, которую я нашла. И ты ко мне на экран посмотрел и ко мне пришел. Тебя. Нет. Да. Нет. Ты у меня еще координаты не спрашивал. У тебя было много, у тебя железа было, у меня не хватало. Я пошла его добывать. Но ты хотел у меня его украсть. Так. Все. У тебя сколько пока железа? 0. 0? Да. 9. Ай. У меня 15. Так. Ладно, я раздолбаю вот это. Обычно у тебя больше, чем у меня. У меня 9. У меня 15. Я мастер. Я тоже мастер. 16. Так. Я еще здесь вроде железо видел. 17. Вот, да. 18. Так. 18, 19. Железо. Пока что только 21 штука. Буду копать под тебя, потому что я помню, здесь есть пещера с лавой. В которую я хочу сходить. Так. Все. Я накопал. Ты сколько? Что ты накопал? 17. О, у меня 21, представляешь? Воу, как много. Я знаю, у тебя еще больше. Ух, тут еще железо. Ух ты, я не могу найти эту пещеру.
Где она? У меня 21. Ух ты! Ёлки-моталки. Это... Ты в пещере? Да. В этой? Ага. Где я? Не знаю. Я тоже не знаю. Выдумать спрашиваю. Так, ух ты, ух ты, ух ты. Сколько здесь железа. А я Ты- поднимаюсь наверх. Потому что я ничего не могу найти. Так. Надеюсь, в этот раз я лучше сыграю. А мы тогда, я не помню, выиграли. Ага, мы слились. Я один остался из нашей команды. И то наверху сидел. Я не помню, что там точно было. Как меня слили. Нифига. Вау, вау. Ой, я там же. Вау. Так, Все, мне вот это вот накопаю железо, которое здесь. так. И мне хватит. Главное, чтобы было 32 Вот еще. железа. Считай, лопат, ой, меч, кирка, ведро и полный железный сет. Это вот будет, если 32 железа. У меня 43. Но мне не надо... 44. Ну, хотя ладно, я буду копать еще. Так, мне надо 30, получается, Я много железа накопаю себе. И своим не дам. Вах-вах. А ты вообще такой клевый. Угу. Вах-вах. Я своим дам. Я не дам своим. Мои плохо будут играть. А помнишь, как ко мне чувак пристал? Все вымогал у меня железо. Ага. Я с первого одного чувака железо, и он ко мне лез. Ну, я хотя не перла, но ко мне не лезет. Так. Там здесь. Я пошла к чуваку, он, походу, там что-то копает. Молодец. Но в этом, походу, железо плавится. Вау. Пусто. У него здесь нету. Он положил? Нет. Вот ты какая. Я тогда ухожу от тебя. За другим людям, которые подобрее, чем ты. Засранец. Пока. Ну-ка. Вот нафига вот люди крафтят каменные мечи. Не знаю. Думают, что им железа не хватит. Да. Так. Американос, Я детка. пока себе на печке коплю. Жучар. Ага, не пролез. Это я про настоящего жука. Молодец. О, гравий. Я уже у 2 железа спер. У меня он почти 2 стака. У меня О. 37, мне много не надо. Все для своих и все для себя. Конечно, ты так просто говоришь. На самом деле ты вообще никому не даешь свое железо. Вау. Ко мне копаются. Так. А, нет, чувак, И в уголь этом копает. сундуке. Так. Красные. Мы красные? Да, мы красные. Там чувак, походу, пишет, кто спер мое железо. Красный? Да, ну мой. Так. А я желтый. Блин, нас меньше всех. Вау. Расстроил. А вас? У вас лавки слились. Я полез на гору железо брать. А я сундук облутала. Какой? 2 сундука вот в этом снежке. Ага, они А что там на горе? На горе? Да. Нет, ничего такого крутого. Там сундук? Нет, там пусто. Я просто туда железо плавить. О, я тоже туда железо плавить. Чтоб никто не попер на меня и на мое железо. Никакой бобер бы не попер. Ага. Мастер. Ты рассказывай стишки. Бэтмен, что тебе надо? Ну что, он туда залез к тебе? Нет, он не залез. Лезет? Да. Как мне кажется. Эй, чувак. На. У тебя тоже есть ведерко воды, да? Молодец. Облутал тот сундук. На. Кому, что ты там ему дал?
Что ты ему там дал? Железо. Сколько? 40 с чем-то. 100? 40 с чем-то! А, 40. Мне показалось 100 с чем-то. Он что-то лезет ко мне. Все еще лезет. Угу. Что мне надо еще? Маю. Он убегает. Ломаю. Шерсть ломаю. Все, это суперски. И что он убежал? У меня будет наркоманский домик из шерсти. У меня не будет Который дома. я буду... Ну, площадочка. Площадочка. Да, где ставить печки, а то нет. Домик из шерсти. По 8. Сюда ставим. Так, так. Ага, косточки я выкину. Пшеницы нет. У тебя тоже есть 4 косточки, да? Угу. Так, сколько там время остается? 4 минуты? Ну, я Так. успею переплавить. Я тоже. У меня уже 4 переплавленных. Каждую печку. Так У вот. меня 2 печушки. Мне просто больше булыжника не хватает. Так, стравка хлебушка. Если Я что, вот так вот сделала. Хоп-хоп. у тебя есть еда? Нету, я тебе не дам. Да у меня есть дофига. Если есть, то я У меня тебе всё равно 13 не дам. жареной рыбы, 9 хлеба и 2 печеньки. Вау. У меня нету. У тебя есть, я знаю. М-м. Я бы украл бы твое железо бы. Я кто я? Подожди-ка. Ты меня видишь? А тут ты где? Там, что ли? А-а. Там? На косяк. Там? Ага. Посмотри-ка еще раз на меня. А-а. Тебя саму не видно? А, там мои печки видно, да? Угу. Ты думаешь, это было беспалевно? Угу. От меня не скрыться. Так, значит, ваша команда вот там. Окей, вот это. Так что не ПВП наших. Угу. Ага, ваших-то. Я откуда знаю, кто ваш? Там у меня все будут Точно красные. ведь. Хоп, так, нагрудник взял, хоп, так. И штаны. Так, шапку скрафтил. Хоп, также и меч. Угу, угу. Вот меч. Это говно кирка. Я железно скрафтю себе. О да. Я буду самым лучшим игроком. Так, у меня башмачков не хватает. Так, кирки еще не хватает. У меня ведер, шлема и башмаков. Ведра? Да. Зачем тебе ведра? Лавой заливать чуваку. А, не догадался я, чай. Угу. Не догадался. О, с первого раза вспомнил кран зажигалки. Прикинь, я тоже. Кремень внизу, железо вверху. А я этого не помнил. Так, пускай пока железо плавится. А ты погрызешь стенки. Нет, я ничего не буду грызть. 2 минуты осталось. Блин, А Ну мне да, еще за да. лаву сходить. мне тоже. Мне еще надо железо дожарить. Мне тоже. Мне надо тут ботиночки сделать. Так, все, фулсет есть. Полностью. Да. Железный меч есть. Теперь осталось сделать кирочку Вот и все. ведерки. У меня почти все железо переплавилось. У меня тоже. Мне осталось переплавить 5 железок. Так. Вот все. У меня все железо переплавилось. У меня 38 железа. Так. Да, это нужно выкинуть. Так. Это у тебя лишних 38? Угу. Ты целый стак уже пережарил? Угу. Так, у меня последний Раз, два, желез. три, раз, два, три, раз, два, три. Так, у меня может быть еще одна ведерочка. И 16 Точнее. решеток. Да, одна. Ой, я стак решеток сделал. Знаешь, ты зачем? Зачем? Наверное, чтобы использовать их как блоки. Наверное. Вон, Блин, у меня блоков мало. книга. Всё, Я я железо пошла. отдал свое. Я копаю вниз. Я копаю под себя. Я копаю книга. вниз. Я Книга. копаю под себя. Мне нужно Книга, набыть книга, блоков. Оп, так, еще на решетке. Оп, так, книга. Книга, на. Это твой Он нига? такой, да, спасибо, такой. Что, он бомжик?
Ух ты, энчант столик. Забери его, пожалуйста. Нет. Это Ну, мой блин. энчант столик. Ну, кайчу. Так, мне надо, как и в прошлый раз, 2 стака булыжника. У меня сейчас броня полностью будет зачарена. Поздравляю. Так. Где там была лава? Вот здесь. Так, Битва началась. У тебя не вся будет зачарена. кто бы говорил. Я. Как? Спасибо. Чуваки, вы дебилы! Чё, Лаву залили! тебя? Лаву залили! Куда? Так тут была лава, они ее водой залили. А, вот ложки. На самом деле молодцы. Хотя бы водички, что ли, набрать. Ты одна осталась. Нифига! Твари, ложки, у вас в команде как и ты, ложки, Пошел Получше. ты нафиг. у вас ложки. Да в прям, команде. как ты? Я не лошок. Я хорошо играю в эту игру. Это Потому тоже. что это Ваши, Майнкрафт. ваши все. Ёпта. Ну, я одна. Кстати, я за вас. Мгм. I very good. Какой very good еще? Я тут один такой тащер. Да прям уж один. Я тут тебе блоки добываю. Возьми. Пауза. Все, мы продолжаем, блин. Из-за какого-то говна. Да, которая высыпалась, блин. Не знаешь откуда еще. Кто такой звонит? Нет! Алмаз! Че, алмаз? Упал мой. Теперь я не знаю, где его Да прям искать. уж не знаю, что. О, господи! Че, напали? Угу, полпехут меня. Изо всех сил. Говнюки такие. Потлатые причем. А я еще в пещере сижу, себе блоки добываю. Молодец. Потом наверх залезу, буду во всех. Помнишь мой домик из булыжника? Угу. Как его забыть? Я нашел что-то я у вас на базе. У нас? Точно не знаю. Все, сколько хватит. Но у меня есть алмазный меч. Блин, мне ж еще отсюда выбираться. Насколько засчитал? Так, на 3 минуты. Ладно, пью. Так. Залезла отравление. Оп. Diamond Sword. Ей. Так, ладно. Стоунблок разберу. Ох. Надо покушать. Блин, так быстро 15 минут прошло. Голодные игры, все мои буханочки. Дю-дю-дю-дю. Я даже не заметила, то, что 15 минут так быстро Я прошло. тоже. Вроде бы недавно снимаем. Я тоже. Мгм. Какой чувак, блин. Паразит какой-то. Али, нет, Али, нет. Али, да? Ты убил моего бомжа? Нет, я сдох. Нифига. Все. А я одна все Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Я с вами был Мистер Равен. Всем удачи, всем пока.